Жили-были в селе три девицы, три сестры: Настя, Маша и Катенька. Вроде все при них, рукодельницы и родителям в доме помощницы. Нрава доброго, тихого, мягкого, меж собою всегда в согласии, веселы и сердечны с подружками, и разумны, и рассудительны. Да одна беда: ни красавицы, ни брови, ни румянца, ни ладности. Не спешат женихи к ним толпами, не кидают на них взоров ласковых, не стоят под окном с гармошками, стороной обходят счастье женское. А вокруг подруженьки статные, словно лебеди белокрылые. Что дурнушки средь них, серые уточки? А годки-то бегут, не спрашивают. Уж 17 младшей исполнилось, 20 старшей, все нету суженых. Раз порою зимнюю в южную отец с матушкой в город уехали за покупками да за подарками. Дом же на дочерей оставили. Вот под вечер, с делами управившись, сели сестры к окошку чаевничать. Крендельками, баранками лакомиться, песни тянут старинные долгие. Ветер слушают, думами делятся, да вздыхают печально по очереди. Уж подружки все счастье свое нашли, женихов-то в селе не осталось. Вот еще один год начинается. Неужели и он не порадует? Неужели и с ним не придет оно, долгожданное счастье девичье? Так беседуют и приговаривают. Хоть бы кто нам помог, посоветовал, хоть бы кто научил, как делу помочь. Только слышат вдруг, кто-то стучится в дверь, ночевать у хозяев просится. Голос резкий, скрипучий, старушечий. Знать, какая-то с пути сбилась странница, что меж селами часто расхаживают, переносят служки или новости, либо просто по делу бредут себе. Отворили ей двери девушки, отворили и в страхе отпрянули. Перед ними старуха горбатая, нос крючком, зуб торчком, лохмы сизые из-под черного платка выбиваются. То колдунья была известная, что жила в кособокой избушечке за селом у леса у самого. Ей пугали детишек родители и учили обходить ее стороночкой. «Вы пустите, пустите, родимые, уж не дайте пропасть в ночь морозную», молит бабка, трясется от холода. А на улице вьюга, колючий снег, как тут выгнать старуху ветхую? Как не боязно было девушкам, как не страшно колдунью в дом пускать, не смогли за порогом оставить ее. Усадили скорее старуху за стол, самоварчик согрели ей заново, накормили пирогами пшеничными, да метком душистым попотчевали. А потом, сбив перину пуховую, уложили спать в лучшей комнатке. А колдунья седая, наутро встав, созвала сестер и 3 перышка из котомки старушечьей вынула. «Благодарствую, девы милые, что старуху больную приветили. Знаю я беду вашу девичью, суженых давно уж вам надобно. Знаю, как и той беде помочь. Вот послушайте, что расскажу я вам». И дала им старушка по перышку, с виду серенькие, будто утиные. Непростые то перья, заветные, из крыла птицы сирен выпали. К ней вернутся они обязательно, если все, как скажу, вы исполните. «Много лишнего о птице той сказывает», продолжала колдунья старая. «Много дел ей недобрых приписывают, что людей, мол, она заморачивает, и что память отобрать всегда старается. Только вы ее не бойтесь, девушки. Птица сирен ведь тоже женщина,
Вам она худого не сделает, а напротив, помочь постарается, коли дар от нее принять сможете. Так что, милые, вы по очереди, вот как снег сойдет, травка вырастет, а луна молодая круглеть начнет. Выходите себе за околицу, да идите на солнце закатное. А как ветер попутный подымется, отпускайте перо волшебное, и куда поведет, туда следуйте. Да с собой прихватите флакончики, молока набрать птицы сказочной. Тот, кто тем молоком умоется, красотой на всю жизнь отметится. Проводили колдунью девицы, сели рядышком и задумались. Страшно им на поклон к птице Сирен идти. Много ходит в народе рассказов о ней, и плохого, и хорошего поровну. И бездушная она, и коварная, дела нет до людских ей горестей, но и счастье, по слухам, приносит ведь. Знать, судьба нам сама посылает знак, так решили сестрицы, обдумав все. И придется нам с птицей той встретиться, молока попросить ее чудного. Счастье будет, коль станем красивыми. Утаив от родителей перышки, дождались сестры солнца весеннего, дождались молодого месяца, да по первой по самой травушке за околицу Настю отправили. Встала Настенька на закат лицом, чудо-перышко воздух подбросила. Встрепенулось перо заветное, засияло всем разноцветием, и как будто живое взметнулось ввысь. Полетела прочь понад речкою, по лужку, по крутому бережку, и пропала над старой мельницей, в круг которой давно уж не хаживали. Подбежала Настасья к мельнице. Глядь, на крыше сидит птица чудная, и в закатных лучах так и светится. Телом птица она, ликом женщина, а глаза-то томные, дивные, и не хочешь, а позавидуешь. Подошла, поклонилась Настенька. «Здравствуй, птица Сирен волшебная, помоги ты мне стать красивее, чтобы счастье в жизни прибавилось». Отвечала ей птица райская: «Ну садись, раз пришла за счастьем. Пузырек мне отдай свой, милая, и послушай, что расскажу тебе». Взяла птица флакончик у девушки и прижала к себе его крыльями. А Настюша, усевшись на бревнышке, стать счастливее приготовилась. И вот птица сладкоголосая завела разговоры неспешные, все про страны чужие заморские, про дороги зовущие дальние, про ветра ледяные могучие, про зверей и про птичек диковинных, про предметы и камни волшебные, про людей иноземных и нелюдей. Долго слушала речь эти девушка и понять пыталась, к чему это, что ей, Насте, все страны дальние, ей-то рядышком счастье требуется. Уж и солнышко скоро покажется, а ни слова о счастье не сказано. Не стерпела Настасья, устала ждать. Начала птицу Сирен сама просить: «Ты мне, птица, скажи, как красивой стать? Стану краше, появится счастье». Но не слушала птица Настеньку, продолжала свое рассказывать. Про пустыни сухие жаркие, да про горы с крутыми обрывами, про долины с садами цветущими, да моря со страшными чудищами. До рассвета так говорила она, а лишь небо зарей окрасилось, встрепенулась, крыло расправила и Настасье флакончик бросила. «Забери пузырек свой, девушка, полон он молока волшебного. Ты 2 ночи еще не трогай его, лишь тогда в нем сила накопится. Ну а ты ко мне завтра еще придешь, и еще послезавтра, все в тот же час.
И лишь вымолвила эта птица чудная, только Настя ее и видела. Пошла Настя домой по берегу, а само любопытство жжет острое. Что за чудо в ее флакончике? Долгожданное счастье какое-то. Поглядела она сквозь солнце луч. В пузырьке-то вода водицею. И сомнения взяли тут девушку. Ну а вдруг все обман бессовестный? Вдруг вода там и есть обычная? Подшутила над ней птица хитрая. Сразу Насте все страхи припомнились. Все худое, что о птице слышала. Ну а как красоты ей прибавится, да поплатится она памятью. Позабудет любимых родителей, не признает ни сестер, ни подруженек. Разве будет тогда и счастье? Испугалась пуще прежнего девица, да водицу то в речку и вылила. Уж ругали ее сестры младшие, уж корили потом неразумную, что от счастья сама отказалась. Спохватилась Настасья и вечером побежала к заброшенной мельнице. Только там никого уже не было. Долго Настя звала, долго плакала. Не откликнулась птица волшебная. Через месяц, как было условлено, к птице Сирен и Марья отправилась. И ее привело к старой мельнице дева птицы перо волшебное. И ее уж хозяйка перышка там в закатных лучах дожидалась. Красоты неземной оперения, а лицом королевна прекрасная. И Мария, усевшись на бревнышко, приготовилась стать счастливее. Птица ж Сирен сложила крылышки, и вот речь ручейком потекла ее. Разлилась весенним паводком, зажурчал голос нежный дурмянящий. Жадно слушала Маша, о странствиях говорила ей птица дивная, чужеземные дали расписывала, чудеса и красоты сказочные, караваны большие купеческие, да одежды из шелка и бархата. О домах и дворцах причудливых речь вела и о сладких кушаньях, о прекрасных и храбрых царевичах и красавицах в уборах с каменьями. А как ночь прошла, птица Машеньке отдала флакончик наполненный, приказав молока не использовать, пока сила не настоится в нем. На второй день к старой мельнице с нетерпением сильным Мария шла. Уж сегодня, думает птица ей, непременно про счастье обмолвится. Только птица Сирен и в эту ночь продолжала все сказки рассказывать, но уже не про страны дальние, а про Машину родную сторонушку, про просторы безбрежные ветреные, про морозы суровые лютые, про великих князей и их княжества, про героев былинных и вражью рать. Заскучала под речи Машенька, земли наши-то ей не в диковинку. Что ей все эти были да не были, сотни раз их уже она слышала. Да любая старуха в селе у них напоет ей сказаний таких не счесть. В сон клонить все сильней стала девушку, ну а птица лишь знай рассказывает. Перья в лунном свете поблескивают, голос ласковый убаюкивает. Задремала к рассвету Машенька, а проснулась, птица и след простыл. А на третий день Машенька драгоценный флакончик вынула, повертела в руках, подумала, посмотрелась в большое зеркало. На лицо-то стало еще бледней, да круги под глазами черные. Ведь 2 ночи без сна уже девица, стоит ли овчинка-то выделки? И решила Мария, зачем идти? Снова станет речами опутывать, о чужой красоте рассказывать. Говорит, а помочь не пытается, да и вряд ли такое под силу ей. Ничего не сказала путного,
лишь ходила вокруг да около. Молоко же волшебное, вот оно, у меня в руках мое счастье. И открыла Мария флакончик свой, молоко на ладошку вылила, да растерла по щекам капли круглые, перламутровые, как сияние лунное. А на утро, как глянула в зеркало, тут же с криком его и выронила. Прибежали к ней сестры с родителями. Смотрят, смотрят и не поймут никак. Вроде Машенька, а вроде и не Машенька перед ними стоит. Губы алые, кудри пышные, плечи круглые. Расцвела в одночасье девица, хороша, словно пава заморская. Тут Настасья и закручинилась, упустила ведь счастье верное, поспешила по глупости собственной, да по трусости, эко-дурочка. И настал черед младшенькое счастье пытать. Вот пришла Катя к ночи на мельницу, видит, птица сидит чудесная, перья жемчугом переливаются, лик так кроткий и голос ангельский, а сама небольшая, ладная, изнутри в полутьме так и светится. «Ты садись поудобнее, девица», — дивным голосом птица промолвила. «Разговор наш надолго затянется. Расскажу я тебе про странствия, про чужие ветра и звездочки, про мужчин отважных и ласковых, и про женщин прекрасных и трепетных. До рассвета внималая девушка зачарована картинами чудными, про житье в дальних странах слушала, про чужие беды и радости, да про судьбы людские разные. А наутро на самой зореньке птица Сирен флакончик вернула ей, да велела не трогать до времени, точно так, как и сестрам наказывала. Возвратилась домой Катеринушка, пузырек с глаз подальше спрятала. А на завтра она на закате дня снова к птице волшебной отправилась и опять до утра ее слушала. На вторую ночь птица рассказывала про родимые земли богатые, про широкие реченьки вольные, про бескрайние степи полынные, про большие города величавые, про леса дремучие с нечистью и болота с русалками хитрыми, про князей и про подвиги ратные, про княгинь горделивых и царственных. И к рассвету открылось девушке, что красот и в родной стороне не счесть, и чудес не меньше, чем за морем. И на третий вечер пришла она, и всю ночь в свете юного месяца пела песни и птица дивная о селе, что стоит над речкою, о плакучих печальных ивушках и березовых светлых рощицах, о гумне и о старой мельнице, васильках во ржи колосящейся и ромашках в траве некошенной, и о людях, соседях Катиных, о делах их простых обыденных. И красиво так птица сказывала, что забыла Катюша о времени, и заслушалась, и задумалась, сколько чудного рядом рукой подать. На рассвете птица речь свою закончила. Что могла, для тебя я сделала, остальное в руках твоих, девица. Красота она, как свет месяца, ей весь мир залит, лишь приметь ее. Красота она в каждом камешке, в каждом облачке, в каждом деревце. Коль заметишь, в тебя перейдет она, разглядишь, сразу станешь красивее. Только что красота, лишь для глаз она, настоящие чары не в ней совсем. Так сказала напоследок птица Сирен ей, и крыло чудесные раскинула. Завтра к вечеру на закате дня молоком моим ты умой лицо. Только после того, как умоешься,
молока хоть глоточек да выпей ты. Поклонилась ей в пояс девушка. Уж спасибо тебе, птица мудрая, за науку твою драгоценную. Век сидела бы, любовалась тобой, голос слушала твой чарующий. Да нельзя мне тебя задерживать. Распрощалась Катюша с птицею, воротилась в дом родительский и, дождавшись нужного времени, свой флакончик достала со счастьем. Но лишь только хотела открыть его, к ней Настасья пришла, сестра ее, и уж так умоляла Катеньку, вся слезами заливалась горючими, так просила молоком поделиться с ней, что подумала Катя: ну как тут быть? Разве стать я могу счастливою, коль сестра несчастная останется? Отлила, не скупясь на Настеньке, молока птицы сирен искристого. Только все не втирай ты, оставь чуток, и хоть несколько капель, а проглоти. Но Настюша уже не слушала, упорхнула поспешно девушка, зажимая в руке свою скляночку, унося в кулачке свое счастье. А Катюша глядит, во флакончике молока лишь на донце осталось, и не хватит теперь, чтоб умыться ей, да еще и глотнуть маленечко. Поразмыслила Катя, подумала, птица сирен наказы припомнила, да взяла молоко-то и выпила. А наутро проснулась Катенька от Настасьи громкого голоса и к сестрице кинулась в горенку. Как увидела Настю, вскрикнула: уж на что Мария красавица! Против Настеньки она воробушек, неприметная птичка серая. Пуще прежнего дивятся родители. Попросила и Катя зеркало. Поглядела, глазам не поверила. Как была, так осталась простушкою. Ничего мне не изменилось. Опечалилась Катя, расплакалась, не могли успокоить никак ее. Но лишь вспомнила птицу кроткую, голос дивный ее, очи ласковые, и обида вдруг как-то схлынула. Посмотрела Катюша кругом себя, все вокруг, как впервые увидела. Все как будто то, да не то совсем. Дом родительский, словно дворец хорош, и родители еще милей кажутся. А за окнами-то каждый камушек, каждый лист играет самоцветами, словно радуга с неба спустилась. Мимо дома кузнец хромоногий прошел, а лицо-то славное, доброе, в первый раз заметила девушка. Колоколец на шее буренки бренчит, Катя трель соловьиная чудится. Не судьба, видать, что поделаешь, пусть сестрицы хоть счастье свое найдут. Ей же будет о чем вспомнить в старости и о чем поведать племянничкам. Столько в мире всего встречается, столько разного ей открылось. Земли разные, люди разные, города и дороги разные. Знать и счастье бывает разное. Вмиг о Насте с Марьей молва разнеслась. Очень скоро и сваты нагрянули из соседнего села, из богатого. Важно в дом вошли, осмотрелись, поклонились чинно хозяевам и уселись за стол возле стеночки. К дорогим гостям вышли девицы, 3 сестры, 3 невесты на выданье. Увидали Марию, те ахнули, увидали Настасью, вздрогнули, а Катюшу и не заметили, сизокрылую тихую горлицу. Поздоровалась Настя со сватами, улыбнулись они ей ласково. Быть как дома велела Машенька, ей кивнули они одобрительно. Но лишь слово Катюша молвила, зажурчал голосок ее ласковый, по избе рассыпался искрами. Так и замерли сваты, заслушались, да забыли, зачем приехали.
В разговорах неспешных денек пролетел. Уж не знают, что делать родители. Рядом сестры сидят с Катюшею. Уж красавица-раскрасавица, а особенно Настя старшая. Брови-то вразлет соболиные, очи синие, косы толстые, зубы жемчуга белей драгоценного. Не девица, жар-птица сказочная. Гости ж к Кате одной обращаются, с ней беседу завязать стараются, глаз не сводят с нее, очарованы, словно свет птицы сирен на ней лежит. Все им в девице младшей нравится, и как смотрит, и как улыбается, обращается как к отцу матери, и за ними гостями ухаживает. Вроде старшие тоже все делают, а не хочется к ним присматриваться. С непривычки лишь взор они привлекли. А как скажет словечко Катенька, тут же к ней все шеи вытягивают. Так бы к Катеньке они и посватались. Да нельзя идти против обычаев. Пропустить должна младшая старших-то. В общем, сваты не зря проездили. Сговорили таки Настасьюшку. Да недолго и уговаривали. Хоть и стала красавицей Настенька, побоялась упустить свое счастье. И за первого же, кто посватался, с превеликою пошла охотою. А жених оказался совсем неплох, работящ и богат, и собой пригож, но ревнивый как черт и на руку горяч. С самой свадьбы с нее не спускает глаз, волком смотрит голодным на всякого, кто хоть пару шагов к Насте сделает. Так вот все и сложилось, и Настенька, сидя в клетке своей позолоченной, ни денечка покою не видела. Следом замуж Марию выдали, за кудрявого статного молодца. Чуть подольше выбирала Машенька, одному отказала вдовому, а второй помоложе посватался. Призадумалась уже девушка, все ж не так она красива, как Настенька. Долго будет ждать, спугнет свое счастье. Да и парень-то вроде ласковый, весельчак и здоровья отменного. Муж и вправду хороший достался ей, меж собой они поладили. Даже тянет от свекровки заловками, уж сварливы до чего да завистливы. Все не так, все не любо им в Машеньке, красота ее костью в горле им, и ни дня не проходит без ссор у них. Всех соседей против Маши настроили, и ни мира в дому, ни согласия. Ну а к Кате женихи потянулись, будто пчелы на мед. Только девушка торопиться не стала с выбором. Дождалась от того разумницы, кто самой ей сумел понравиться. И все счастливо сложилось у Катеньки. Муж спокойный, свекровь дружелюбная, свекор-батюшка ей не нахвалится, а заловушки называют подружкою, поверяют ей тайны сердечные. И соседи приходят советоваться, так умеет рассудить по-хорошему, что и на сердце легче становится. И на этом кончается сказочка о девичьих мечтах и о счастье, о желаниях простых, незатейливых, да о чарах красоты и обаяния. А поведала нам эту сказочку многомудрая птица волшебная, что умеет людей завораживать и поблизости, стало быть, держится. Знать за родом, за женским приглядывать ей по древним заветам положено. То колдунью страшной прикинется, то беззлобной седою старушкою, чтоб направить по верной дороженьке, научить кого надо уму-разуму. Правда, птицей все реже является, молоком все реже своим делится. Да и смысла в том нет особого, молоко ведь не больно и надобно. В каждой женщине птица сирен спит, да не каждая хочет будить ее.
В некотором царстве, в некотором государстве жил-да был Иван Премудрый. Премудрый – это вовсе не фамилия. Его так уважительно люди прозвали за то, что он был очень умным. Только это случилось не сразу. Вначале Ивана даже недолюбливали, а все из-за его изобретений. Он все время что-то интересное придумывал. Для матери чудо-горшок сделал. В нем и щи варить можно было, и кашу на молоке томить, и пироги печь, и огурцы по заморскому рецепту засаливать. Отцу собрал телегу для уборки хлеба. Она сама колосья срезала, а потом зерно молотила. И еще много разных удивительных вещей было у него в хозяйстве. Например, самоходная печь. Иван на ней вместо телеги ездил. Чан, который воду грел и посуду мыл. А еще гусли, которые играли сами по себе, без гусляра. Но самая непонятная штуковина стояла в избе на обеденном столе. Это был чудной кувшин, который зачем-то в питьевую воду запихивал пузырьки. Они потом лопались во рту и щипали язык. Соседям, глядя на все это, было любопытно и немного завидно. Они часто заходили в гости к родителям Вани под предлогом что-нибудь починить, а уходили непременно с улучшенной вещью. И все было хорошо до тех пор, пока в один погожий осенний день Иван не придумал чудо-миску. В нее можно было опустить тоненький прутик, и миска тотчас начинала гудеть и трястись. Через некоторое время, когда прутик доставали, на нем было белое и сладкое воздушное облако. Весть об этом изобретении мигом разнеслась по всему селу. От желающих попробовать облако не было отбоя. Пришлось выставить на улицу стол с чудо-миской, возле которой моментально собралась очередь. А деревья поблизости мигом лишились всех молодых веточек. К вечеру, уставшая от непрерывной работы миска, вместо равномерного густого «у-у-у» начала издавать подозрительно заикающиеся чвырк-чвырк и стала энергично подпрыгивать на столе. Иван бросился ловить ее, но она быстро допрыгала до края столешницы и чвыркнула вниз. После этого раздался громкий взрыв, а через секунду всем показалось, что началась зима. Таким белым стало все вокруг. Дома, изгороди, земля, домашняя скотина и люди на 5 верст вокруг покрылись липкой воздушной паутиной. Отмывали это потом целую неделю. Соседям Иван тут же разонравился. Они обозвали его самого криворуким недоучкой, а его изобретения ненужными и бестолковыми. Ваня обиделся и в ответ обозвал соседей консерваторами. Это такие люди, которые стоят на пути прогресса. Так они дообзывались до того, что народ не на шутку рассердился. Кое-кто даже предположил, что Ванины выдумки – это все магия, не иначе, потому как нормальный человек такого придумать не сможет. И понеслось. Вспомнил народ и о сбежавшей домашней утвари тетки Федоры, и о курице бабы Клавы, которая ни с того ни с сего начала нестись золотыми яйцами, и о том, как у Петровича с его старухой колобок ожил и укатил разбойничать на лесной тракт. Отец с матерью защищали Ивана изо всех сил, но соседи так разошлись, что все былые темные дела со времен царя Гороха на Ивана свалили. Под эту дудку его из села и выгнали, чтобы больше не безобразничал. Родители, ясное дело, сильно опечалились, хотели даже вместе с сыном восвояси отправиться, да только он не позволил.
Негоже пожилым людям бросать хозяйство и с места срываться к зиме глядя. Так и оказался Ваня один-одинешенек на своей самоходной печи посреди полей бескрайних. Хоть печка и теплая, а осенью без крыши над головой все равно неуютно. Поэтому подкинул он в топку дровишек, выехал на широкий проезжий тракт и направился в ближайший город. Найти себе кров, работу и печку на бесплатную парковку поставить. Приехал в столицу, а там народу не протолкнуться. В гостиницах мест нет, все парковки лошадьми и каретами заставлены, остановиться негде. Еле нашел Иван свободную каморку на постоялом дворе на самой окраине. Закинул туда свои вещи, печь за городскими стенами оставил и пошел в центр прогуляться. «Что у вас тут происходит?» – спросил он у случайного прохожего. Да вот царь Никодим решил дочь свою единственную, Василису, замуж выдать. Понаехали женихи со всех краев. А что, так хороша царевна, раз только желающих на ней жениться? Царевна у нас, конечно, красивая. Кожа у нее белая, как первый снег. Коса русая, с руку толщиной. Глаза, что омуты озерные. Фигура статная, осанка горделивая. Да только характер у нее непростой. Потому женихи в слезах из дворца возвращаются. Оказалось, что Василисе никогда ничего не нравилось. Что ей не покажи, на все говорит ужасно. Каждый день в царские палаты шли принцы и королевичи. Несли они царевне прекрасные дары. Шелковые ковры, изящные чашки из фарфора, диковинные музыкальные инструменты. Кто-то даже картину Леонардо да Винчи привез. Василиса смотрела на всю эту красоту, говорила ужасно и прогоняла очередного кавалера. С каждым днем таяла надежда царя выдать дочку замуж. «Василиска, всех кавалеров ты распугала», — ругался Никодим за завтраком. «Вроде бы и деваха красивая, а такая вреднющая, спасу нет». А царевне хоть бы хны. Сидит невозмутимая, чай из блюдца прихлебывает, пряником печатным закусывает, да отражение свое в пузатом медном самоваре разглядывает. «Останешься ведь в девках, женихи-то закончились», — снова завел свое царь. Как раз в этот момент Иван и пожаловал во дворец, решил тоже счастье попытать и к царевне посвататься. Хоть и был он далеко не принц, но Никодиму выбирать уже не приходилось. Надо было как-то царевну замуж пристраивать. «Здравствуй, Василиса, я написал твой портрет», — с порога заявил Иван. Отвлеклась царевна от чаепития, чтобы на картину взглянуть. А там какая-то абракадабра нарисована. Квадраты, треугольники, кружочки. И все разноцветное, все друг на друга наползает. Сверху этого геометрического винегрета кривые глазищи и еще где-то сбоку длиннющий нос. Смотрела Василиса, смотрела, до чего допялилась, аж правый глаз задергался. Только и смогла она тихонько выдохнуть. «Ужасно!» А Иван тут как тут. «Я с вами, — говорит, — совершенно согласен. Получилось ужасно. Но я ведь до сегодняшнего дня никогда вас не видел. Рисовал по описанию». Царевна от неожиданности чуть пряником не подавилась. Впервые в жизни кто-то с ней согласился. Тогда посмотрела она на Ваню и тут же в него влюбилась и сказала, что пойдет за него замуж. А что рисовать нормально он не умеет, так это ничего. У них во дворце придворный художник есть. Он картину исправит.
Оказалось, что Василиса из-за духа противоречия ругала все, что нравится другим. Когда Ваня с ней согласился, дух этот быстренько улетучился, а царевна сразу же стала добрая и довольная. Все во дворце, конечно, обрадовались, особенно Никодим, когда узнал, что Ваня не только к его дочке подход нашел, но еще и самовар может с автоподогревом сделать. Только бояре были недовольны, что какой-то деревенщина с царевной вот-вот обвенчается. «Ванька ваш, — говорят царю, — крови неблагородных, перед соседями осрамимся». А ну как обидятся они, что женихов тамошних царевна разогнала, а сама замуж за холопа собралась. Это ж дипломатический конфуз. Конфуз вам Василиса устроит, если мы ее свадьбу отменим. Вовек не забудете. Лучше бы придумали закон какой-нибудь хитрый, по которому царевна может выйти замуж за кого хочет. С таким законом к нам ни один сосед не придерется. Бояре, как известно, народ трудолюбивый. 3 дня думали-гадали, на 4-й день пришли во дворец. Вот что мы придумали. Каждый, кто хочет на царевне жениться, должен пройти испытание. Доставить во дворец то, не знаю что. Кто первый принесет, тот на царевне и женится. А коли Иван не успеет, замешкается, вдруг опередит его кто, забеспокоилась Василиса. Да кто ж его опередит, он ведь самый умный. На то мы порешили. Объявили во всеуслышание, что царевна выйдет замуж за того, кто первым во дворец доставит то, не знаю что. Какая суматоха тут началась среди женихов. Вначале они, конечно, обрадовались. У каждого снова появился шанс стать мужем красавицы Василисы. Но пару минут спустя все обратно огорчились. Ведь где добыть то, не знаю что. И как оно выглядит, ну хотя бы приблизительно, никто из них не знал. Одни советниками ломали головы, пытаясь разгадать эту загадку. Другие разбрелись по окрестностям в надежде найти что-нибудь подходящее. Самые находчивые побежали по лавкам древностей и магазинчикам все за 36 копеек. И только Иван не растерялся и сразу же направился в кузницу, что стояла на окраине Стольного Града. Вдвоем с кузнецом работал он 2 дня и 2 ночи у раскаленного горна и сделал хлебогрейку. Это была железная коробка с рычагом. По задумке изобретателя, внутрь нее нужно было положить ломоть хлеба и нажать на рычаг. Тогда механизм начинал работать. Спустя пару минут из коробки должен был выпрыгнуть теплый хлебушек. Но что-то пошло не так, и вместо мягкого, румяного, ароматного ломтя с хрустящей корочкой хлебогрейка со страшным скрежетом выплевывала подгорелый скукоженный сухарь. Как ни пытался Иван починить свое устройство, результат оставался прежним. «Да ты не кручинься», — успокоил его кузнец. «Если бы оно работало как надо, не видать тебе царевны. А так точно получилось незнамо что». Обрадовался Иван, схватил свою хлебогрейку и побежал с ней во дворец. Несколько часов спустя в тронном зале выстроилась очередь и желающих показать то, не знаю что. Были там разные заграничные кавалеры. Герцог фон Клопс с колбасорезкой. Жадный герцог настроил ее так, что кусочки получались тоненькими-тоненькими и совсем прозрачными. Китайский принц фэншуй с загадочными ароматическими палочками, от запаха которых царь расчихался до слез. Сын восточного эмира Рахат Лукум с лампой-мухоловкой
и много кто еще. Не было только Ивана. Василиса от расстройства съела целую миску пряников и теперь грустно икала в носовой платок. Царь тоже был раздосадован. В своих мечтах он уже выдал дочку за Ваньку-умельца и целый день пил чай из самовара с автоподогревом. Заморские кавалеры сбили ему все планы. А виноват во всем был принц Оливье. 2 часа назад его светлость со своей свитой подкараулил Ивана, когда тот шел во дворец, и силой отобрал хлебогрейку. Расчет был верный, как казалось принцу, ведь всем уже было известно, что парень из глубинки, хоть и безродный, но зато очень умный. Вот Оливье и решил присвоить изобретение, чтобы всех перехитрить и жениться на Василисе. Да только забыл он узнать, как работает железная коробка. «Вуаля, монсир, вы просили, и я добыль, то не знаешь что». С этими словами Оливье передал Никодиму хлебогрейку и подмигнул Василисе. «Ужасно!» — по привычке фыркнула та. Никодим покрутил в руках железную коробку. «И что же делает эта вещица?» — спросил он у Оливье. Тот покраснел и громко засопел, потом побледнел и нервно затопал ногой. Когда он наконец собрался с мыслями, чтобы красиво соврать, двери распахнулись, и в тронный зал вошел Иван с маленьким свертком в руке и огромным фингалом под левым глазом. «Простите», — говорит он царю, — «немного опоздал, за караваем заходил». Забрал он хлебогрейку, опустил в нее ломоть хлеба и на ручку нажал. Тут все очень строго посмотрели на Оливье, а он уже вовсю к выходу пятился. Допятился до дверной ручки, резко развернулся, толкнул дверь и выскочил прочь, сверкая подметками. Но все тут же про него забыли, потому что в этот момент из хлебогрейки выскочил подгорелый сухарь. Тоже мне изобретение, хлеб только переводить. Вот уж правда не знамо, что вышло, хмыкнул Никодим и тут же велел готовиться к свадьбе. А других женихов, чтобы не обиделись сильно, поблагодарил за старание и пригласил остаться на ужин. Через месяц поженились Иван и Василиса, жили потом долго и счастливо. Василиса больше не говорила ужасно, и ее переименовали в Василису Прекрасную. Иван продолжал изобретать нужные и не очень вещи и для дворца, и для столицы, и вообще. И как-то незаметно стал называться Иваном Премудрым. Царь Никодим каждый день пил чай из самовара с автоподогревом. Родители Ивана открыли музей-избу Ивана Премудрого и проводили экскурсии для всех желающих. Главным экспонатом музея была, конечно же, чудо-миска. И только Оливье еще какое-то время дулся на всех из своего дворца. Но потом Иван в знак примирения подарил ему багетогрейку, и они подружились. Вот и сказки конец, и даже добавить нечего.